Песни, медали и общие воспоминания. Накануне свой праздник отметили военные моряки. А враг увидел бушлат, тельняшку. Спецназ морской взял автомат. Фашист дрожал, как лист осины. Бежал с окопов по пхах. Несмотря на то, что у нашей страны нет выхода к большой воде и своего флота, в советское время каждый третий белорус служил в море. День военно-морского флота по-настоящему святой для каждого из них праздник. Личный состав городской организации Белорусского союза военных моряков собрался у памятного знака в честь Днепровской военной флотилии. Гордость за то, что мы все-таки служили в военно-морском флоте. Я думаю, знаете, для сегодняшней Белоруссии, процветающей, великой Белоруссии, конечно, это праздник для всех. По жизни я день рождения не отмечаю, так вот, как День флота для меня это святое. В первую очередь для нас нужен, да, для бывших моряков, ну а, конечно, для молодежи, как воспитательных целях это. Прошел торжественный митинг. К памятнику возложили венки и цветы. В адрес моряков звучали теплые слова от представителей городской власти, военных и других структур. Уже доброй традицией для моряков и синих беретов стало поздравлять друг друга. Лучшим морякам вручили юбилейные медали. После в районе пляжа санатория имени Ленина на воду Березины спустили венок в память погибших. Потому что это наша жизнь. В свое время мы отдали флоту большую часть своих молодых год. Вот. А сейчас мы просто продолжение этого всего. Надо молодым поколению передавать, где были, что видели и ради чего все это было. А это все было ради того, чтобы на земле был мир, покой и благополучие.